скажем так, опять-таки, узлы на щитовидной железе это не всегда плохо. Во-первых, щитовидная железа такая загадочная железа, которая опускается с корня языка вниз. И если на протяжении вот этого опущенного пути есть какие-то препятствия, их надо убирать, а не бороться с узлами. Надо расслаблять так называемое висцеральное ложе шеи. И вот когда применять пластиночки, то ставить надо не на само висцеральное ложе шеи, а на зону, иннервирующую его, то есть на шейные позвонки с 1 по 5. И тогда, получается, у вас пластиночки стоят практически на задней поверхности шеи. Тогда это воздействие на то, не на саму щитовидную железу, а на ее питание этой щитовидной железы. То есть, получается, вы лечите пути подвода питательных веществ и пути отвода отработанных веществ. А сами узлы, они свидетельство того, что щитовидная железа хочет работать, но полностью у нее не получается, у нее есть проблемы, тогда возникает узел. И удалять его нет никакого смысла, потому что организм, скажем так, сделает новый узел. Нужно просто восстановить нормальную энергетику, нормальное питание вот этой